Всем привет, с вами Икмор. Данное видео научит вас, как приходить к успеху. Вот, даже, например, если вы на дне списка. Не важно вообще, на чем вы играете. Если вы будете выполнять главное правило, вот, вы будете приходить к успеху. Играю я сейчас на PZSFL 4C. Німецька пт п'ятий левел. І що ж нам делать против сьомих левелов? Против нас тут ESI-Tari, тайгер 1, кв 13 су 100 м 1 ну, це, в принципі, дерьмо, по моєму мнению, як і Т-25-2. Чим не мене, вони вище нас на два левела. І так, главне правило Занять вигідну позицію. и не охуевать. И что бы ни случилось, как бы не хотелось сдвинуться с места, не надо. Просто сидеть в кусте и побеждать. Вот что нас интересует. Собственно, на этой карте я всегда играю только с этой позиции. Вона... И всегда у меня победы на этой карте. Если я С нижней базы появляюсь. Ну все, що? нам остается только сидеть и ждать, коли враг заїжджатиме до нас в прицел. И мы делаем свое крысиное дело. А в це время, как полагается в малорашке, мы просто обязаны накатить. А пока что можно подрочить, попыть пылка. Кому что нравится. Я, например, совмещаю. Сейчас работаем моя антифраг системы как вы Пожалуйста. Гусля. Потом кто-то спиздим. Ну, как всегда. Кстаті, як бачите, я граю звичайними снарядами без голди і без непреміальчик, звичайний нищеброд. Так що, якраз дивіться мої обзори, це буде більш реалістично, ніж всяких уйобків, мажорів. Донаторов. Ну, як бачите... Большая часть снаряду все-таки пробиває противника. Хоч тут и 7 левел буде, ну если сидіти на жабі выбрать позицію, щоб стріляти в борта, то хоть і на два левела вище тут пробития хвата, щоб всех пробивати. Ну, ви бачили самі, що буває. Буває і не пробиваєш. Еээ... <звук> привет из глубины души. Помните эти динамичные трейлеры на вот, как там, блять, все, все, летит, физика, танки там кувыркаются, все что там, блять, взрывы, пиздец, распидорашие. Вот она реальность. Ну, если нагибаешь, то в принципе. В принципе, похуй. Вот. Мне лично даже насрать какие то геймплей. Главное, чтобы я мог доказать кому-то, что у меня довший писю. Ну, хотя бы в игре. Антифраг система. Кстати, э, когда вы стрятаете по танком с низкой броней советую вам стрелять сразу фугаской. А, еще важна такая деталька. У меня стоковая пушка сейчас на данный момент стоит. То есть, вся машина, она на самом деле с топовой пушкой, она вообще разрывает. Только там горизонтальные углы уже хуёвые. Но зато пробитие бешеное. И, ну, представьте, на танк 5 левела поставили пушку 8 левела. Ну, то есть... Это танк на гибучка. На этом танке опять антифраг система сработала. Ну, конечно же, промах, конечно же. Непонятно, куда влетел. Исчез. Эрвиш! Самое милое слово на земле. Если бы мне трошки больше повезло, можно было воинов в бою взять. Но антифраг система, работая всегда, поэтому. Поэтому довольствуйся малым. Я вообще для нагиба вам советую играть на ПТшка. Я вообще понимаю, что все бидло играю в цю игру. Воно не вызывает, то есть не требует дуже сильной мозговой деятельности. Поэтому Такие умные особи как я... я и прочие любят цю игру. И будут наиграть. Ну, в общем-то, вот и все. База взята, победа.